Всем привет, ребята! И я сделала вот эту вот штучку. И здесь будет... Вот теперь на этой штуке мы будем снимать бумажный сюрприз. И всем привет, ребята и вы попали на мой канал, и сегодня у нас бумажная распаковочка. на сегодня я пакетики, не я, и не я их раскрываю, а будет раскрывать все моя сестра. И новиночку покажу тоже моя сестра. Так, всем привет, короче, у она моя сестра попросила вот, здесь в коллекции, короче, разобрать. Поэтому У нас есть тут новый вот с пазлы. Вот, и богат. Разные. 20 штук. Ну, короче, есть такие таки резни, резни. Выбирай вот. запись Потом выбрать. Так. Вот. Потом давайте мы сейчас будем выбирать. Что с него, да? Так, давайте начнем. Починаем... А, нет, их мы закинем. Так, мы заканчиваем вот такие вот. Люби картинки. Люблю картинки а, приготовь так. пиццу. Вот тоже. Дальше. Два пакетика. Вот, подаемся два пакетика. Вот две серединки вытянем здесь. так. И отсюда. Так. Сюда положим. Положим в сторонку. Дальше возьмем. Нарядили ля... ляль... ляльку. Давай возьмем девочку. Не, давай возьмем еще мальчика. Туда. Лапку возьмем фиолетовую. И пазлы так, а, две штучки пазла. Я хочу взять так голубой. Давай это и им... давайте фиолетовый возьмем. Так. так. а мы начинаем спицы. Сейчас не дай, мы даем и все. Ищите, а что будем? О, Не От у нас маслина, гриби. Так, 10 у нас ой. Тут он. Так, приклеюємо. Дальше це у нас під номером 9. Я не люблю маслины. Я не знаю, что. Я обожаю маслины. Так, номером девять. Ой, чуть кривовато. Споревірно. Нормально. Нехай буде. Да, короче, я просто... Та остане под номером пять. Туда. Так. Давай, так, короче, люблю картинки. Люблю. картинки. И вот она у, у нас. котик. И я раз. И все у нас. Ой, такая дырочка Гарна. Ну, а под номером один, наверное, да? Ну, естественно, мы заканчиваем. Так, поклеим. Кстати, все. у нас уже была да, звездочка вот тут. Нет, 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 нет. О, все. Я игру раз, я еще сделаю. сделал. Да, да, у нас будет и... Таба лапки. лапка. Кстати, кстати, это тоже лапки, я лапку купила. Вот. Пускай она слабкая, мы будем распаковывать, Так, и можно рот. Нельзя. Ты просто вот такое и сделай. Она там... Да, она... Вот. Мне просто всегда жалко пустить кирпич. Ну, да. все вот такая голубенькая лапка. Включить... А, вот нас... Номером два. Два. Наприклем. Берем друг каталог. Ой. Да. Так, здрок каталогу у нас значит. Да для ляльки. А тут я бачиш, що це здеро. Це воно? Да. Що здоров'я? А оце? Сюди здеро. Меняся, якщо это ляльку не, не порву. Нет, не порва. Я не думаю, что не пору, только двоє. Я не думаю, что порви. напорю. И вообще штуфальки сниму. Там туда из штуки. Да. Еще. Ты вообще порвала. Не Нельзя это лапай. Ой, нога не да. Куда их произошло? Короче, все сюда. А там прицепить? Да, Если что, я ничего не делаю, я просто подсказываю. Извиняюсь. А декану? ты канал? Да просто так прилип. Да. Ты там, кстати, подпись на Делива де Право. Право. Ну, короче, подписывай. Кстати, ровно, правильно ты приклеила. Ну, не знаю, я просто так получаю. Теперь одевай ей. на у нас Так он не порвы. Потому что эти пакетики оставляю. Мне не жалко. Дура склейш. Вот подробно, реально не робить. Так, И у нас тут. У нас тут, значить, ось такі ботиночки. Там підписано так. такий наряд. Так, давайте розпускаємо спочатку наряд. Тут не підписано. Так. Ну, короче, либо я кодик, чтобы я его не писала. Ну, вот, только не ревнен, что Так, это у нас фумастер марки. Тут пакетики можно да? uh -huh. Так, у нас, кисть розовый. Каким номером? Может, -нибудь. -нибудь, это... да. что можно это нибудь будет? Что-то липкой. Да. Такой. Да, Я не знаю, как там называется. Бачки. Взрываем. И мы его прилипы купочек дальше. И наша новиночка. Пазлы. Почнем с глубокого. Такой ровно проклей. Чтоб красиво было. Что ты, Миш, как... Ой, это штука, яку я рисовала. И села ничего не чули. чув. Цепидно номером Весем у нас. Тако, та, що 9 так я правильно проклей? Девять еще весель. Девять. То, що меня сейчас такие чувствуется, так. что ты сейчас меня его понаклеишь. Ты проклеила. Ну, Это все, важно, ну там чуть. -чуть. Да. Мы, короче, проклеили крышки. Ну, номером. Одиннадцать. Так. А, семнадцать. Ты, ты же снова пишешь. Я правильно пишу, да ты читать не умеешь. Пусть так у нас выходит. Давай закрывай каталог. Бачите закрыть каталог. Всем пергамент мы не выкидываем. И все. Всем пока. Всем пока.